На создание этих необыкновенно красивых светильников вдохновляет сама природа. Они сделаны из тыквы, но не из той, которую мы привыкли видеть на столе. Название этой разновидности тыквы – лагинария. Это вообще южное растение. Это растение, наибольший размер, они вырастают в Турции, в Африке. Африканские инструменты мы видим, вот такие огромные. Да? Это теплолюбивое растение. Значит, что мы делаем? У нас мой ученик Рифат Куртвелиев, у него теплица в доме. И он в апреле начинает сажать эти семена, проращивать, делает рассаду. И в мае месяце мы уже вот такую рассаду высаживаем все на своих участках. Я в 2011 году ездил в Узбекистан с выставкой в Академии художеств и поехал в Бухару, в Самарканд, там привез семена в 2011 году. И первое, что я делал, я могу там еще фотографии найти, вот такие сосуды как бы для пряностей. Там у меня, по-моему, зра есть даже. Да, что-то есть. Да, зра точно. Лагинарию лучше сажать в солнечном месте и обильно поливать. Чтобы плоды получились ровными, их нужно выращивать в подвешенном состоянии. Если тыква будет расти прямо на земле, она приобретет искривленную форму. Важно снять плоды до первых морозов. Затем их необходимо высушить также в подвешенном состоянии, иначе сгниют. Это занимает довольно много времени. Маленькие тыквы, они уже к концу весны они уже подсыхают, и ими можно пользоваться. Лучше где-то не раньше лета. И то же самое большие вообще год надо сушить. Потом мы их, первое что, это снимаем эту тонкую шкурку. Ее надо размачивать, и этой металлической мочалкой я ею эту корочку счищаю. Это первое. Потом, значит, если это будет тыква-светильник, то мы просто болгаркой отрезаем и там уже очищаем. Очищать легко. А если это такая форма, которую нужно сохранить, только вынуть семена, то приходится это сверлить, очищать. Тогда она будет такая звонкая. Если это будущая погремушка, то в тыкву всыпают горох и вставляют деревянную ручку. Когда тыква полностью подготовлена, мастер приступает к самому важному – нанесению крымско-татарского орнамента. Каждый его элемент досконально продуман и несет свой смысл. Я рисунок должен придумать. Это делается карандашом. Когда рисунок уже уточнен, придуман, я покрываю рисунок, обвожу тонким маркером, чтобы он четко виден был. А потом уже по этим линиям производится, значит, выжигание. Это уникальное, конечно, но второй мы никогда не будем делать, потому что и форма будет другая. А потом еще нужно придумать цветовую гамму и покрыть красками. И краски если бы это был холст, то краска бы более плотно ложилась. А тут такая скользкая поверхность, что краску приходится 2 раза красить. Почти все цвета приходится дважды покрывать. А когда это все высохнет, то покрывается еще дополнительно акриловым лаком в 2 слоя. Лагинария – прочный материал, похожий на дерево. Изделия из нее могут храниться сотни лет. Мамот Чурло и его ученики создают из этой тыквы посуду, светильники, погремушки, маракасы, ручные барабаны думбелек и многое другое. Из лагинарии можно создавать даже головные уборы. Это шапка, она из волчьей шкуры сделана, из волчьего хвоста. А это навершие из тыквы, оно напоминает воинский шлем. То есть это как бы такой маскарад исторический. А этот музыкальный инструмент художник в шутку называет тыквофоном.
Изделия из лагинарии были в быту и у наших предков. Крымский сорт лагинарии называли саут-кабак, что в переводе с крымско-татарского означает «посудная тыква». Например, на этой фотографии начала 20 века войлочник из Бахчисарая поливает шерсть водой из ковша, сделанного из тыквы. И есть фотография тыквы небольшого размера, другой формы немножко, более толстым, которые подвешивали, здесь вот такое отверстие, и там немножко лежит солома, сено. И вот туда женщина клала на ночь свои украшения. Это из Берлинского музея культур народов мира, экспонат. Они в 1928 году приезжала сюда этнограф Ната Финхайзен и закупала самые разные предметы. У них огромная коллекция крымско-татарской. И сегодня, благодаря Мамуту Чурулу, изделия из этого экологического материала снова становятся популярными. Например, подвесные светильники из тыквы можно увидеть уже во многих кафе и ресторанах Крыма. Они дают направленный пучок света на стол, создавая особую неповторимую атмосферу в полумраке заведения. Но главная задача Мамута Чурулу – продвинуть в быт крымско-татарскую культуру. Его работа из тыквы лагинарии отличает от работ мастеров из других стран именно крымско-татарский орнамент. Для чего мы это делаем? Для того, чтобы дом крымского татарина отличался от дома людей другой национальности, потому что только культура – это сегодня то, что нас отличает от других людей. Этот орнамент, язык орнамента – это наше национальное достояние, которое комиссией ЮНЕСКО внесено в список нематериального культурного наследия человечества. Поэтому мы должны, не только мы, мастера, должны поддерживать эту тему, но и наш народ тоже. Потому что если нас засыпят пеплом, как Помпеи, и через 1000 лет раскопают, чтобы могли понять, что в этом доме жили крымские татары.